Я все испортил. На секунду я подумал, что у меня хоть что-нибудь получится, но... Я просто... Ладно, оставим. Забудь. А теперь ты меня послушай, Джеймс Хокинс. У тебя, парень, великие задатки, но ты должен взяться за штурвал и прокладывать свой курс. Держись и ни о чем не думай. А когда наступит время, ты проверишь прочность своих парусов, и все увидят, из чего ты сделан. Надеюсь, я буду в этот день стоять рядом с тобой и радоваться твоей славе.